Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас сегодня по погоде? Сегодня целый день плюсовая температура. Утром шел дождь, потом он превратился в снег. Шел такой прям крупный снег. Очень красиво было на улице, но воды, можно сказать, по колено. Течет с крыш, все на улице таяло. А сейчас на моем градуснике 0 градусов. То есть все немного подзамерзло. Но я думаю, что завтра будет также плюсовая температура и все продолжит таять. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Ничего, кроме сирены, не слышно, слава богу. Но сирена сегодня гудит очень подолгу и включается часто. Так что вот такая обстановочка. Во всем остальном город живет по-прежнему, все продолжает работать, ездит транспорт. Единственное, что хотела сказать, дворы вообще не убраны от снега. Я не знаю почему. После последнего вот этого снега ни одна машина не проехала по двору. И насколько я знаю, по всем дворам практически одна и та же ситуация. Сейчас все это тает, превратилось в кашу. Людям пройти просто невозможно. Как видите, друзья, елочки я не убрала. Не убрала ни вчера, не убрала ни сегодня. Было просто некогда. Сильно много дел домашних. Сегодня практически целый день готовила. Сварила рассольник. Маме пришлось варить борщ в маленькой кастрюльке, потому что рассольник она не ест. Приготовила винегрет. И сегодня пожарила котлеты из Гали Балованной. Рыбные котлеты. Какие котлеты на вкус и свой отзыв об этих котлетах будет в завтрашнем утреннем видео. Но скажу наперед, котлеты классные. И эта продукция нам понравилась. Что хотела рассказать вам, друзья. В комментариях после того, как я говорила, что у меня болела нога, поясница, кто-то написал, что можно прикладывать фольгу. Об этом методе я слышала. И многие люди уверяли, что фольга помогает от болей. Любых болей. Головных, суставных, в общем, любых. Так как боли у меня были, я решила проверить. И, естественно, заранее я вам об этом не говорила, потому что решила все проверить на себе. Так вот, что хочу сказать. Очень действенный метод. Я, наверное, 3 раза прикладывала фольгу к ноге и 2 раза к пояснице. Ну, если брать поясницу, конечно, я какие-то пью таблетки, растираю поясницу, делаю упражнения. Возможно, можно подумать, что это не фольга. Но вот поясницу попустила. А вот нога, честно вам скажу, практически перестала болеть. Так что могу порекомендовать этот метод. Если где-то что-то заболело, прикладывайте фольгу. Можете днем, можете на ночь. Значит, блестящей стороной к телу. Это на самом деле работает. Ну и как вам наша погодка, друзья? Посмотрите, что на улице. Какой пошел снег. Температура была +3, потом +2, сейчас 0. Воды полно, дворы не расчищенные. Сейчас замерзнет и гололед. Вот такая вот у нас погода сегодня. Ну, конечно, красиво наблюдать за таким снегом одно удовольствие. Какой крупный. Прелесть. Сегодня готовлю рассольник. Рассольник у нас кушает только Андрей, поэтому готовлю в 3-литровой кастрюле. Готовлю на ребрышках.
Ребра уже готовы. И теперь я добавила картошку. Теперь подожду, пока сварится картошка. Готовить это блюдо буду вот с такой заготовочкой, которая называется рассольник. Кто со мной давно, летом я закрывала и показывала вам. Есть рецепт на канале этой заготовки. Вот так она выглядит. Здесь уже есть перловка, лук, морковка, огурцы, томатная паста, соль. Все здесь есть. Эта заготовочка именно для рассольника. Вот сварилась картошка, мясо. И добавили баночку в кастрюлю. Все, больше ничего вам делать не нужно. Если, конечно же, нет такой заготовки, то делайте все как обычно. Поджариваете лук, морковку, огурцы, добавляете томатную пасту, делаете соус и перловку или рис. Ну, я обычно добавляю вместе с картошкой. А потом добавляете эту зажарку. У меня все происходит намного быстрее. Жалко, что осталась последняя баночка. Такой заготовки нужно закрывать больше. Для тех, кто любит этот суп. Ну что, друзья, перелила рассольник в большую кастрюлю. Оказался он у меня очень-очень густым. Переборщила с картошкой. Я как-то привыкла варить в больших кастрюлях, а в 3-литровой не рассчитала. Ну ничего, добавила воды. Вот эта баночка 750 грамм заготовки идет примерно на 4-5-литровую кастрюлю. Все, сейчас консистенция нормальная, не густая, не жидкая. Вот такой получается рассольничек. Я сюда добавила еще лавровый лист и чесночок. И немножко всыпала сушеного укропа. Аромат на всю квартиру. Рассольник бесподобный получается. Я немножко себе насыплю. Могу тоже попробовать, но только когда свежий. А уже потом, позже, я рассольник не люблю. Все, теперь выключаю газ, и рассольник готов. Совсем чуть-чуть себе насыпала. Со сметанкой, конечно. Все как положено. Кусочек ребрышка. Вот такой вот замечательный рассольник. Я его, конечно, уже пробовала, но еще сейчас со сметанкой попробую. Вкуснотень. Очень вкусный. В этой заготовке огурчики тертые на крупную терку. Поэтому их практически не видно. Но свой вкус огурцы придают очень ярко. Так что попробуйте. Нет заготовки, значит, приготовьте из обычных соленых огурцов. Ну и сварила уже практически борщ маме. Вот такой вот насыщенный, густой. Сейчас буду его вот так вот томить, чтобы капуста хорошо сварилась. Немножко крупно я ее порезала. Толстолистная такая капуста. И я порезала ее не на терке, а вручную. И получились такие толстые кусочки. Ну ничего, она сейчас хорошо проварится. Маме надо, чтобы она была мягенькая. И что хотела сказать, друзья. Я для себя вывела способ того, чтобы борщ оставался ярким и красным. Не допускайте сильного кипения, когда уже добавили бурячок и томат. Вот видите, как он у меня кипит? Еле-еле, можно сказать, даже не видно. И не накрывать, конечно же, крышкой. И после того, как газ уже выключите, крышкой не накрывайте борщ. И он будет у вас всегда красным и красивым. И винегретик уже готов. Все порезала. Посмотрите, какой красный. Буряк очень хороший. Кстати, все время беру классный буряк в семье. Не знаю, в других магазинах брала. Он не такой красный, водянистый. А в семье всегда бурячок отличный. Делаю последнее время с фасолью винегрет. Потому как на гуманитарку давали много фасоли. Ее нужно расходовать. Я ее хорошо промываю от соуса. Еще немножко кипяточком.
обдаю и добавляю винегрет. Сытный, вкусный, классный салатик получается. На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Нигде ничего не слышно. Но сирена, как обычно, гудит. Всем мира, всем тепла, хорошей погоды, крепкого здоровья и всего самого-самого наилучшего. Всем до завтра. Пока-пока.